столько выдержки. Вот он в такой позе замер уже 40 секунд. Я снимаю только 10. Я хочу дождаться, когда же он сработает. Не шевелится, создал тень. Мгновенное движение, и он должен поймать. Я дождусь, я хочу дождаться. У кого же больше выдержки? Я в восторге. Какая выдержка. Вообще говорят, голова гнетет, выдержишь все. Но я еще 14 секунд и все. Я больше не могу. Я не могу в такой позе стоять. Ну, белый сапель. Все.